Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хочу вам рассказать о старинном способе, как можно быстро избавиться от сухого кашля в очень короткое время. Этот рецепт мне передала моя бабушка. И этим рецептом я пользуюсь уже много лет. Советую всем своим друзьям, знакомым и родственникам. Все знают, что есть такая очень классная мазь Вишневского. Мы берем мазь Вишневского на палочку и втираем на грудь. Наносим на грудь мазь Вишневского очень обильно. Затем берем целлофановый пакет, укрываем грудь. Берем шерстяной платок. Укрываем грудь шерстяным платком и накрываем одеялом. Вот так в течение суток, в течение ночи человек, укутанный шерстяным платком, укрытый одеялом, с утра будет себя чувствовать гораздо лучше. Сухой кашель, я вам гарантирую, что пройдет, и через пару дней вы полностью избавитесь от сухого кашля, если вы будете повторять эту процедуру каждый вечер в течение 2-3 дней. Этот способ очень эффективный. Я этим способом пользуюсь уже много лет, рекомендую своим друзьям, знакомым, родственникам. Все, кто им пользуется, всем помогает. Я желаю вам здоровья. Всем пока. Пользуйтесь, рекомендуйте своим друзьям, знакомым. Всем здоровья.